أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Да сделает Аллаху Та'ала наш маджлис баракатным и да обрадует Аллах сердца всех мусульман и муридов, продлевая жизнь нашим устазам. Абдуллах ибн Умар, радийаллаху анхума, говорит: «Ла язалу насу би хайрин ма ахаду л-ильма ан акабирихим, фа иза атахум мин асагирихим халаку». Люди, говорит, всегда будут находиться в добре, пока они будут получать знания от больших людей, от старших людей. Как только они получат это от младших, они погибнут, говорит. Поэтому мудрые, умные алими говорят: «Адату садат, садатуль адат». Обычаи, традиции, говорит, саидов, господинов, это есть господин адатов. Поэтому собраться для хатму, это есть адат ахлуллаха, хороших людей, больших людей. И они собираются читать это хатму между 4-м и 5-м намазом на ночь в понедельник. Они собираются. Если, говорит, они в это время не успеют, они возмещают. В том, что хатму люди собираются, важности этого Хасан Хильми Куддиси Руху пишет, что мне, говорит, устаз мой Абдуррахман Хаджи Куддиси Руху говорил, что мы старались этого делать, и Шуайб Афанди Багини Куддиси Руху и Абдуррахман Хаджи приказал Хасан Афанди читать салат тоже. Доводом для хатму является аят из Корана: «Бисмиллахир рахманир рахим, фадкуруни адкуркум вашкурули валя такфурун». Аллаху Та'ала говорит: упоминайте меня намазом, тасбихом, подобным другими упоминаниям Аллаха тоже, и я, говорит, Аллаху Та'ала вас буду вознаграждать, значит, за ваши хорошие деяния. Аллаху Та'ала говорит: и благодарите меня, говорит, моим богослужением для меня, и не будьте неблагодарными, используя те блага, которые я вам дал, в греховных целях. Хадис пророка, саллаллаху алейхи вассалям, который касается этого, то, что Абу Хурайра, радийаллаху анху, рассказывает, что у Аллаха, говорит, есть ангелы, которые они ищут маджлисы зикру, ходят вот именно на этом земле, ищут маджлисы зикру. И когда, говорит, эти ангелы находят людей, упоминающих Аллаха, они говорят друг другу: идите, вот то, что вы искали. Тогда эти ангелы окружают этот маджлис, говорит, своими крыльями до первого неба. Тогда Аллаху Та'ала, говорит, их спросит, этих ангелов, и Аллах лучше знает, чем ангелы, что там происходит. Что говорят мои рабы, говорит Аллах. Ангелы, говорит, скажут, значит, они, говорит, делают тасбих, такбир, тебя восхваляют, возвышают, говорит. И Аллаху Та'ала скажет: а разве они видели меня? Ангелы ответят, говорит: нет, клянусь, говорит, тебя они не видели. Тогда, говорит, Аллаху Та'ала скажет: как бы они меня упоминали бы, если бы они меня видели бы? Ангелы ответят: если они видели бы тебя, говорит, они еще больше восхваляли бы и возвышали бы тебя. Тогда Аллаху Та'ала спросит ангелов: что эти мои рабы просят? Ангелы ответят: они просят рай, говорит. Тогда Аллаху Та'ала скажет: а разве они видели рай? Ангелы ответят: они не видели рай. И Аллаху Та'ала скажет: а если бы они видели бы рай? Тогда ангелы ответят, говорит, они еще больше, говорит, просили бы этот рай, говорит, и искали бы ее. Тогда Аллаху Та'ала спросит: а чего же стараются эти мои рабы, от чего они просят спасения, защиты? Ангелы скажут: они просят защиты от ада. И Аллаху Та'ала скажет: а разве они видели ад? Тогда, говорит, ангелы скажут: они не видели ад. И Аллаху Та'ала скажет: а если бы они ад видели бы? И ангелы отвечают: еще больше бы они просили бы защиты, говорит, от тебя. И тогда, говорит, Аллаху Та'ала скажет: так будьте, мои ангелы, вы будьте свидетелями, что я простил грехи тем людям, которые на этом маджлисе. И один из ангелов скажет: там был человек, который не для маджлиса, а по своему делу, который пришел туда. И тогда Аллаху Та'ала скажет: «Хумуль джуляса ла яшка джалисухум».
эти люди, кто рядом с ним находится, он не заблуждается. Поэтому это хадис передал Бухари и Муслим, и Тирмизи, и Ахмад. Люди, которые собираются на хатму, вот это маджлис, вот это все, что в этом хадисе сказано, эти люди получают. Также от Абу Саид аль-Худри говорится, от Аби Хурайрата радийаллаху анху, тоже люди, которые упоминают Аллаха, ангел их окружают и говорит, накрывает их милостью, Аллаху Та'ала их сердца успокаивает, и Аллах тоже будет упоминать этих людей вот среди ангелов, то есть тех людей, которые на этом маджлисе находятся. Муршидуль Кабир Зуль-Джанахайн Халид Сайфуллах Куддисируху говорит, причина для того, чтобы машаихи вели это хатму, говорит, два причины было для этого. В первую очередь из-за того, что балагов много стало, ахирзамане, фитна, смуты много стало. Второй момент – это неготовность муридов, то есть муриды не стараются в своем деле и вот быть готовым к тому, что устаз им дает. Насчет этого Сайфуллах Кади, значит, Куддисируху, тоже Хасану Афанди Куддисируху пишет, он, мой дорогой, мой брат, говорит, Сайфуллах Кади Куддисируху, ты старайся, говорит, делать хатму, значит, как хадж является столпом ислама, вот таким же столпом тариката является и хатму тоже. Поэтому многие алимы, ученые старались для этого, в зависимости от их времен, как имам Навави рахмахуллах написал хизбу, известный хизбу, значит, вот так же и машаих устаза тоже для муридов, в зависимости от времени, сделал подарок, такой вещь, как хатму. А далиль, доказательство насчет салавата, Аллаху Та'ала в Коране говорит, бисмиллахир рахманир рахим, я айюхалладзина аману, саллу алейхи ва саллиму таслима. В книге Нахджуль Муттакин Али Асхаб каррамаллаху ваджхаху говорит, человек, в этой книге написано, что Али Асхаб каррамаллаху ваджхаху сказал, человек, который прочтет салат, вот этой известной форме, салаватуллахи ва малаикатихи, которые муриды собираются, в каждый день 3 раза, и пятничную ночь 100 раз, этот человек бывает похож на того человека, как будто он прочитал все салаты, которые читаются на свете. И судный день говорит, Аллаху Та'ала этого человека поднимет с пророком, саллаллаху алейхи вассалям, и этот человек в рай тоже войдет, и его рука будет в руке пророка, саллаллаху алейхи вассалям. В книге Матали'уль Масарат пишется, это написано Талхисул Маариф в книге тоже, рассказывается, что одни из асхабов, радийаллаху анхум, они сказали, что человек, который благословляет пророка, саллаллаху алейхи вассалям, от этого салата, то есть от этого маджлиса, где они читают салат, поднимается запах, говорит, который пробивает 7 небес и поднимается до арша. И, значит, вот запах этого, говорит, салавата почувствует все создание, кроме человека и джиннов. Если бы эти люди чувствовали бы этот запах, говорит, если эти люди чувствовали бы это, они оставили бы свой маишат и отвлеклись бы от маишата, говорит, этим салатом. И кто бы из создания, например, камни, растения, дерево, чтобы этот запах не почувствовал, эти все создания Аллаха будут просить прощения грехов людям этого маджлиса, говорит, и Аллаху Та'ала будет записывать им вознаграждение и поднимать их уровень. Условия, которые касаются для хатму, необходимы для хатму. В первую очередь для хатму необходимо количество, которые на хатму указаны вещи, которые читают указан, например, ла хауля ва ла куввата илля биллях, там, значит, определенное количество этого нужно соблюдать. В соблюдении этого количества есть мудрость, который, значит, ахлу этого знает, значит, поскольку пророк, саллаллаху алейхи вассалям, в тех аскарах, которые мы после намаза читаем, тоже указал определенное количество, и в этом тоже есть свой, значит, хикмат, который нужно соблюдать. И люди будут это читать в зависимости от тех камушек, которые в их руки попали, не будут добавлять и не будут убавлять. А если кто-то не получил, говорит, эти камушки, они должны молчать, и они получают баракат и вознаграждение этого маджлиса. В этом маджлисе имеет присутствовать человек, который, если какие-то по онкологическим моментам у него есть такие болезни, есть, но если глухой человек в этом маджлисе будет, он в руки камешки не возьмет, он будет молчать. И также присутствовать на хатму не разрешается детям, которые не достигли совершеннолетия, шариатского совершеннолетия. Человек, который читает хатму наедине, значит, этот человек, конечно, он имеет право сам отдельно делать, если он не успевает или на какой-то работе. Говоря о вот этом слове «ла хауля ва ла куввата илля биллях», Абу Муса, радийаллаху анху, рассказывает, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, говорит,
рассказать ли тебе о сокровищах рая? Я сказал, говорит, расскажи, о посланник Аллаха. Тогда пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Ла хаула ва ла куввата илля биллях». Это передают Бухари и Муслим. Второе условие для хатму: в этом хатму не должен присутствовать чужой человек, который не является муридом. На этом месте не должен быть. И люди, которые вот на хатму приходят, они, бывает, что человек сам по себе на хатму не попадает, его приводит кто-то, он должен знать, какой человек туда вот он с собой берет. Для этого тоже есть хадис, который Шаддад ибн Аус радийаллаху рассказывает от пророка саллаллаху алейхи вассалям. Это тоже известный хадис, где пророк саллаллаху алейхи вассалям говорит: «Хальфикум гариб», если среди вас чужой человек. И в этом же хадисе говорится, что пророк саллаллаху алейхи вассалям приказал закрыть окна, двери тоже, и тогда они упоминали Всевышнего Аллаху Та'ала, и пророк саллаллаху алейхи вассалям обрадовал их прощением грехов. Это хадис приводит Ахмад и Табарани и Базар. Мудрость в том, что в этот хатму не допускается, кроме муридов, других, потому что это хатму и предназначено для муридов, в первую очередь. В вторую очередь, чтобы эти люди инкар не делали, то есть они не отрицали то, что там делается. Третий, чтобы разногласий среди них не получилось. И четвертых, чтобы там люди, у которых нет хузура, люди, которые не являются муридами, их состояние, отрицательное состояние не переходило другим. Как случилось во время имам Абу Язид аль-Бастами куддис сирруху, когда вот люди расслабились, и Абу Язид рахимахуллах сказал: если среди нас чужой человек, тогда, говорит, не нашли его. Он все-таки попросил, чтобы они посмотрели, где вот анса бывает, среди вот этих палок муридов, если чужого человека палка. Оказывается, там остался анса человека, который не был муридом. Даже вот от этой палки исходил вот это гафлат, отвлекание от Аллаха. Третий, как мы уже говорили, закрывание дверей. Дополнительно есть другие моменты тоже, например, чтобы вот время хатму, какой устаз время указал, что в это время делали, чтобы ни больше, ни меньше не было, чтобы люди, например, не читали на четках, а читали на камнях, как Сайфуллах Кади куддис сирруху говорит. Если люди четко будут читать, говорит, разговоров много будет, и вот опаздывать люди будут. А что касается адабов тоже, то после того, что, например, там соберутся только муриды, и человек, который читает хатму, должен быть человеком, у которого есть изну от устаза, который дошел до уровня хабсу нафас, и чтобы человек не добавил на хатму от себя никаких слов, чтобы в одном месте не было несколько хатму, то есть один хатму в одном городе, одном селе, ну, кроме тех случаев, когда нет необходимости. Омовение у человека должен быть, поза на тавару, как вот в последнем аттахияту, значит, слушать, когда читают, значит, не поднимать голос больше, чем человека, который, значит, читает хатму, закрывать глаза, значит, не начинать раньше, чем имам, значит, и после хатму не отвлекаться на калам, на разногласие, как некоторых получается, вот после хатму собираются на улице, вот, между собой разговаривать, расходиться в хузуре. Эти есть, говорит, адаби хатму, и Суфьян ибн Уяйна рахимахуллах рассказывает, когда люди, говорят, упоминают Аллаха, сатана и дунял отдаляются, и шайтан говорит дунялу: смотрите, что они делают. Тогда дунял говорит, шайтану говорит: оставь их, когда они закончат, я за шею их возьму и приведу к тебе. Дай Аллах, чтобы Аллах нас сохранил от этого. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.